всем привет! Значит, сегодня я хочу показать вам самодельный камин. Начинку этого камина я делал сам. Значит, я купил просто корпус, получается, приобрел, вот, а всю начинку делал сам. Звук, подсветку. Вот. Хочу вам сейчас показать, для чего показываю. Для того, чтобы вы сравнили, как вот, что сделано сейчас на данный момент, да, и вот камин будет переделываться, и как будет сделано. Вот. Хочу вот вам показать. Давно речь шла о камине, давно я хотел заснять. Ну что ж, поехали, смотрим ролик. Так, ребят, ну в общем что, вот сам камин. Значит, сам камин. Вот эту всю пластмассовую переднюю решетку я покупал в магазине X-Price, получается, покрасили ее. Вот, впереди у меня там стоит торстекло. Вот. Сверху я вам сейчас покажу все, как у меня сделано. Давайте сейчас поближе подойдем. Вот, как мы можем наблюдать, вот эта вот решеточка, я ее сейчас уберу. Вот она, обычная решетка. Вот здесь у меня получается пластиковая панель, лицевая часть пластиковой панели, и вставлял туда оргстекло. Вот, значит, вот такая вот часть, то есть это середина камина, да? Вот, давайте я сейчас вот эту крышечку уберу. Это все самодельное, все делалось временно. Вот здесь, значит, я ставил вот такие уголки для того, чтобы ставить сверху крышку. Сейчас слышим, да, как звук дров. Давайте послушаем. Ну ладно, послушали, поехали дальше. Значит, смотрите, сюрприз, из чего это сделан искусственный огонь. Взял вот такие вот три лампочки. Три лампочки взял. Я третью покажу, а все равно разбирать буду, ничего страшного. Вот. Значит, взял фанерку, обклеил ее этим скотчем, блестящим этим. И все, и она выполняет у меня функцию типа как такого маленького лже-костра. Огня. То есть, да, вот так вот это все выглядит. Вот. Значит, далее. Как я сделал звук? Ребят, да все очень просто. Вот видите, здесь у меня стоит, получается, как их сейчас называют? Схема, плата, модуль. Вот, модуль, да, схема, плата, модуль, все перебрал. Модуль, ну, который сейчас встраивают в магнитофоны, там, и все такое прочее. Вот, у меня была старая USB-колонка, вот, я ее разобрал, получается, с нее взял вот этот вот модуль, на флешку записал звуки камина, вставляю флешку, и все у меня работает. Вот, значит, это сейчас все будет разбираться, делаться все по новой, так как это делалось все временно. Вот, не обращайте внимания, ребят, сейчас у меня тут около камина провода, там все такое прочее. Вот я его сейчас просто включил, чтобы вам показать. Вот, ну поехали дальше. Что я купил для камина, для того, чтобы его переделать. Сейчас я покажу. Так, ребят, ну поехали. Значит, что я взял для переделки камина? Значит, первое, я взял вот такую вот емкость, также в магазине X-Price. Вот, значит, в нее будет наливаться вода. Здесь будет стоять кулер. Я просто сейчас не вытащил его. Здесь будет стоять кулер.
Вот. Сюда будет погружаться вот такой вот испаритель, вот, который будет создавать имитацию огня, да, ну все вы, наверное, видели, знаете, как это делается. Вот. Далее, значит, чтобы снизить нагрев, получается, взял вот такие вот светодиодные модули. Хочу попробовать. Взял желтого цвета и взял красного цвета. Хочу попробовать, как будет эффект. Будет, ну, вроде прикладывал, вроде что-то есть. Во-первых, будет меньше электричества брать. Вот. И меньше будет нагрева. Так как я буду использовать, сейчас вам покажу, я буду использовать от старого камина вот такой вот материал, который он и так уже тут поплавился, да, как мы видим, потому что ставили, видать, ну, высокие, короче, мощные лампочки поставили, не такие, какие были рассчитаны, вот здесь вот, а поставили помощнее. И, как мы видим, он чуть-чуть приподнялся, но я не знаю, что с этим буду делать. Посмотрю, буду что-то решать. Вот. Также, значит, я взял вот такие вот два крючка. Сейчас я вам покажу. Взял вот такие вот два крючка. Видно, не видно. Вот они. Вот один, вот второй. Чтобы было лучше видно. Сейчас я вам покажу. Вот, два крючка. Это для, получается, наперед камина. В нижнюю часть, лицевую сторону вешать вот эту вот декоративную решетку. Вот, я ее полностью показать не могу, так как она большая. Вот. Значит, что? Сейчас, значит, я буду все это дело разбирать. Сейчас я вам еще раз покажу. Вот, буду разбирать, буду делать все по новой, так как делалось это все на время, вот, быстро-быстро, вот, хотелось уж очень посмотреть, как это будет выглядеть, вот, но я изначально посмотрел видеоролики с YouTube. И хотел сделать с парогенератором, получается, вот с таким вот, так, сейчас вам еще раз покажу, вот, с таким вот парогенератором, значит, знаете что, я взял пластиковую емкость, да, перескочил я, ну да, ну, парогенератор, в общем, я взял пластиковую емкость. Перед этим посмотрел, что парогенератор не нагревается, ничего, и спокойно можно использовать вот такую вот пластиковую емкость, получается, да, вот, и также этот эффект будет. Некоторые, получается, добавляют, ну как, добавляют, извиняюсь, ставят металлическую какую-то емкость, да, вот, но я решил сделать иначе, я решил сделать так, вот, к тому же, получается, еще раз повторюсь, парогенератор не греется, все нормально, вот, и как-то так, ребят. Ну что ж, первая часть знакомства с камином, наверное, на этом все. Вот что я вам хотел показать. Ну и получается... еще, извиняюсь. Значит, можно было собрать схему. Сейчас кто-то скажет, можно было там звуковую схему, ну, собрать там все то, ну, чтобы костер там... Звук сейчас что только нету, да.
Вот, да, ребят, можно было, но в чем преимущество MP3 модуля этого, да? Получается, я звуки камина, звуки горящего, допустим, очага, костра вот этого, да, я записал их миллионы, понимаете? Я, допустим, их записал, мне надоело, я обновил флешку, взял, стер, по новой закачал, и получается все. У меня опять этот же звук, ну, я имею в виду такая же функция, но уже с новыми звуками. То есть можно спокойно обновить на флешке. Вот. Так что никаких проблем, ничего. Значит, все у меня... Ой, поправлю я вас, вот так вот поставлю. Все у меня так же работало. Почему захотел переделать? Ну, потому что мне подвернулся... получается, подвернулись детали от камина. Вот, да я и еще раз повторюсь, я и хотел изначально делать парогенератором. Вот, а тут подвернулись детали. И думаю, почему бы не сделать нормальный камин, не вот это все, вот как оно сейчас выглядит, да, а сделать, получается, нормально. Вот. Ну, в общем, ребят, сейчас я вам покажу поближе, какие лампочки я использовал. Сейчас я его все равно буду разбирать. И покажу вам, так вот дальше сделаю, покажу вам еще раз, последний раз, как вот он выглядит. Вот. Сейчас я вам покажу. И ждите, смотрите продолжение. И, конечно же, ставьте пальчики вверх. Вот, ребят, ну тут все пыльно, не обращайте внимания. Вот, значит, вот он был сам очаг, который я делал, да, из вот таких вот лампочек. Все пыльное. Значит, выкидывать я их не буду. Я из них сделаю одну такую классную штуку. В конце проекта по камину я вам все покажу. Эта штука будет тоже участвовать в красоте камина. Дальше, значит, я использовал вот такое вот стекло. У меня был старый телевизор. У мамы, получается, с дачи, который сгорел. Значит, использовал, вот у меня перед был вот из этого стекла. Вот видите, все, камин начинает разбираться. А вставлялся он все очень просто. Вот две панели. Так, сейчас я сюда вот вставлю. Извиняюсь. Вот так вот он все вставлялся. Вот видите, да? Вот, значит, вот так вот все это было. Все, ребят, давайте ставим пальчики вверх. Подписываемся на канал, ставим лайки, пишем комментарии, пишем ваши предложения. Значит, и, конечно же, смотрим продолжение, проект по фальш-камину. Все, всем пока, до новых видео.